Мула, быстрее, поторапливайся, побежали! Ю-ху! Ой, а чего это наш домик закрыт? Замок повесили. Может, куклы ушли куда? Но вообще-то, если они недалеко ушли, не повесили бы замок. Наверное, уехали куда-то. Что же делать? А идем к Катиному домику. Она всегда все знает. Может, узнаем, куда твои куклы уехали? Катька, ты дома? О, явились! Вас разве волки не съели? Шучу, шучу. Так что вы хотели? Как это что? Катя, я же с тобой в этом домике живу. Видать, не сильно ты за мной скучала. А мне вообще скучать не приходилось. Тут такое было, пока вас не было. Ты давай, Катя, нас в домик впусти, да чаем напои. Замерзли мы в лесу, а заодно за чаем и расскажешь, как ты тут все это время поживала. Тьфу! Что за чай у тебя такой невкусный? Пей, что дают, другого нет. Так вот, пока вас не было... Да подожди ты, скажи, ты не знаешь, где Таня с Мулой? Замок на домике висит? Куда они ушли? Тьфу, ты какой, Максим, невоспитанный, перебиваешь. Чай тебе мой не нравится, а я его своими ручками собирала. Так он у тебя, наверное, невоспитанности и научился. А ты, я смотрю, осмелела. Была бедной овечкой, а как в лес попала, так куда там? Смелая стала, дальше некуда. Я б на тебя, Катя, посмотрела, если б за тобой... Гнались динозавр, рука страшная и злодей-лилипут. Да что твой злодей-лилипут? По сравнению с громилой-медведем, который меня скотчем к унитазу привязал, пока никого дома не было. О, так вот это я и хотел узнать. Как так получилось, что ты сама дома оказалась? Где Таня? Где Мула? Мула, Мула, давай быстрее, поторапливайся, домой бежать нужно. Ушли они, Максим. Я понял, что ушли. А куда они ушли, ты знаешь? Ушли тебя и тебя спасать. Вот дела. Как же так? Разминулись. Но ты меня хоть переночевать впусти, а то вечер на дворе, а домик заперт. Да где ж ты спать будешь? У меня всего одна кроватка, и то для меня. Как одна? А Маша где спит? Эх, я на полу сплю. Да, и как тут можно уснуть? Пол жесткий. А, я уже привыкла. Куда лучше, чем спать на мокрой травке в лесу? Да тихо там, спать мешаете. Никак не наговоритесь. Цыц, я сказала. Давай, Машенька, спать. А завтра я что-нибудь придумаю.